Этот ангар, он для хранения самолетов, правильно? Да, да, это, как знаешь, как гараж для автомобиля. Вот. Несмотря на то, что самолет, так же, как и машина, он, как правило, металлический, покрыт красочными покрытиями, но и хранить его можно на улице. Это надо не любить свой самолет, чтобы его на улице оставить. Хотя самолету там дождь, снег, ветер не страшно. Град, это может быть неприятно. Но, как правило, самолеты все-таки стараются хранить в ангаре. Вот в этом конкретном ангаре сколько самолетов стоит? Вот, знаешь, как сыпешь вопросами, я не считал просто. Ну, 6 поместится? Ты знаешь, поместятся 6 точно.